Всем привет, ребята! Небольшой обзорчик Volvo XC90 2005 года. Дизель 120 киловатт. Брат, когда машину купил, ступичные сзади менял с обоих сторон. Ступицы с подшипником, но не в сборе. И, как говорится, купил не самые дешевые. И, как вы думаете, через 3 месяца такой грохот с задней стороны появился, что в салоне аж так неприятно, даже ехать не хочется. Получается, деньги-то вроде хорошие заплатил. Я у брата, он мне рассказывает, я спрашиваю у него: а ты какую фирму поставил? Он мне там сказал, я не помню название. Я говорю, я говорю, опять из истории, я говорю, это не брендовая фирма. Я говорю, ставь там или СНР, или СКФ, или другие производители брендовые, которые производят для этой машины. Он меня послушал, купил хорошую фирму, я не помню какую. Поставил, заменил второй раз, и все. И катается, и довольный. Но, ребята, я даже не ожидал, когда он эти первый раз ставил, что я сам брал его машину. Надо было по делам ехать. Такой грохот неприятный. Так что, ребята, если будете менять, мой совет: покупайте хорошую фирму, не экономьте, потому что эти деньги будут выброшены на ветер. Такое видео. Всем пока.